DJ set. Ну, смотрите, мы будем играть его только если вы обещаете танцевать жестко, правда, как последний раз. Я буду следить за каждым. Вы готовы отрываться? Я что, просто так нарядилась? Вы же понимаете, что сейчас будет лютая пати? Окей. Все, кто сидит на прекрасных, удобных сидячих креслах. Камон. Поднимаемся. Поднимаемся, друзья. И танцуем, потому что этому миру так не хватает дебильных, дурацких, абсолютно отключенных танцев без повода. Ну что, страна, с вас танцы, с нас музыка, это Вива, это DJ Zigert. Поехали!